Как вы думаете, будут они пить? Нет. Кошка мучается уже, не может их кормить слишком много. Вот решила молока им купить. Мордочкой ткнуть. Рыжие вообще убежали. Черные тоже никак. Мамаша только пьет. Смотрите, какая симпампулька родилась. Симпатичная. Ну, покажи мордочку. Ну, черненький полностью. И только лапки чуть-чуть беленькие. А еще вот такой симпампулька есть. С мордашкой беленькой. Вот. И рыженький выглядывает с беленьким. Ладно. Буду мамкину загородку восстанавливать. Покатилась-то она у нас. Ой, спряталась.